boss of our family? No. Who's the boss? Ah, it's you. Ow. Ow. You sure you're the boss? Yeah. What about Mummy? Is Mummy the boss? Ow. Am I the boss? Yeah. Whoa! Really? Hello, I'm Paul Elliott from Cardiff in Wales in the UK. This is my lovely family, Sarah, my wife, and of course our little boy Harry, Armansky Harry. We looked into adoption some years ago now, way back, probably about 10 years ago. And there were various options open. You can adopt from this country, you can adopt from other countries, all got different time scales and time frames and different paperwork and all sorts of things to do. You can't adopt from anywhere, depends which countries are open to adoption. Kazakhstan is, or certainly was at the time when we were looking, as were some other countries. And we like Kazakhstan for various reasons. One of them, the time frame seemed to be a set sort of time frame, didn't it? So it was still a long process, but there were young people, children waiting for families. So we had a good chance, we thought, that if we started the process and the paperwork, that it would be not a guaranteed outcome, but that it would happen, because in other countries you can wait for, it can be very quick, or it can be years and years and years and drag on and sometimes not happen at all. So that was one thing. Thank you. But Harry, pa ysgol ti'n mynd? Ysgol, Right, that's it. No chocolate for you ever. No, you, Dad. No chocolate for you ever. Put your feet down. Меня зовут Рустам Капшакбаев, я учусь в Лондонской школе экономики, магистратура, специальность права человека. Вырос я в Степногорске, это маленький город в Акмолинской области, в самой обычной семье. Родители до сих пор живут там, занимаются небольшим бизнесом. Учился в Степногорске, закончил школу и позже отучился в Астане, работал несколько лет в сфере прав человека. В какой-то момент понял, что хотелось бы узнать что-то новое в сфере прав человека, потому что чувствовалось, что чего-то не хватает, потому что, естественно, в Казахстане ты не можешь получить такое образование. И я нашел стипендиальную программу, это британская правительственная стипендия, называется Achieving. Ее дают иностранным студентам для образования в Великобритании на программах магистратуры. Эту стипендию дают ограниченному количеству студентов со всего мира. Для Казахстана это ежегодно не больше 10 человек. И, как правило, она дается молодым профессионалам для того, чтобы они получили новые знания, повысили свой профессионализм и вернулись обратно в свои страны, чтобы вносить какой-то вклад в это общество. И в 2016 году мне повезло стать лауреатом одной из них. In Europe, in Budapest. Oh, nice. I think I saw you. Yeah. Yeah. How are you? How's it going? Good. How are you? Good. Меня зовут Мадина Карсакпаева, мне 29 лет, я из Алматы. Так получилось, что я родилась с диагнозом ДЦП, но это никогда не останавливало меня на пути к достижению своих желаний и к образованию, к которому я всегда стремилась. Совсем недавно я закончила магистратуру по программе Erasmus Mundus тут в Лондоне, и у меня специальность инклюзивное образование. В своей жизни я сталкивалась с разными проблемами, в основном связанными со своим диагнозом.
Но это не останавливало меня, и я искала программы для обучения, для усовершенствования своих знаний и для достижения больших условий, большего принятия, восприятия себя обществом, вне зависимости от своей инвалидности. И чем больше я живу, тем больше я понимаю, что люди придумывают проблемы, те же самые так называемые ограниченные возможности, только у себя в голове. Я первый, наверное, в своей семье человек, который получил образование в Великобритании. И мои родители, мои родные, вся моя большая семья очень сильно гордится мной. И это любовь моих родителей, любовь моих родных дает мне желание и стремление двигаться вперед и никогда не сдаваться. Меня зовут Александр Валах, и я из Алматы, из Казахстана. Мне 28 лет. Учился я в Казахстане в физико-математической школе, лицее 166. Очень благодарен своим родителям за то, что меня отправили в эту школу. И получил отличные знания, которые мне помогают до сих пор. Дальше отправился учиться в летнюю школу в Англию. И после чего, в принципе, мне понравилась эта страна, и она попала на лист потенциальных мест для обучения в ВУЗе. Вот. И в дальнейшем выбрал город Манчестер для обучения по специальности архитектура, в котором я провел 5 лет последующих. Вот. Закончил с отличием. Познакомился со своей супругой, которая тоже архитектор. Вот. И сейчас мы на данный момент работаем и живем в Лондоне. Ну вот моя квартира, собственно, где я живу. Моя супруга, Нат. Квартира очень маленькая, по британским меркам. Это самая обычная квартира в пределах 30 квадратных метров. Salim, Kazakhstan. London ha, hoş geldiniz diyor. Will that do? We met about 7 years ago when we were both studying architecture at the University of Manchester. And we were on the course together for about 2 years before we started going out. Yeah, it was quite full on and a lot of work, so we didn't necessarily have that much time to spend together in the beginning. And then after finishing our Part 1 degree, we moved to Bristol for a year for him and 2 years for me to work. And then we got married. Ben adım İsmail Kesici. Türkiye'de tuğam. O orta, жоғары білімді Türkiye'de algam, elektronik injineriyim. Көп жылдар Türkiye'den бастап Sony audio videoda жұмыс істегем жас кезімде. Содан кейін 1986-дан бері Ұлыбританияда тұрып жатырмын. Ұлыбританияның астанасы Лондонда. Отбасым бар. Әйелім Қазақстанда, Оралдан. Бір ұл, бір қызым бар. Соң жақсы бір бала шағамызбен жақсы өмір сүріп келе жатырмыз. Кейінгі жұмысым осы Лондонға келгеннен бері білесіздер, бұл Англияда да заводтардың жабылуына байланысты кейін мода деген фэшн дизайн саласына көштім. Сол жақта да жұмыс істеп жатырмын қазір. Бұған қосымша
2003 жылдан бері Ұлыбритания қазақ қоғамы UK Kazakh Association басқарып келе жатырмын. Сол біздің қоғамымызда біраз осында Түркиядан келген, Қытайдан келген, Монғолиядан келген Қазақстандан келген қазақтармен қосылған. Бәрін қосқан 400-ден астам семья болып жатырмыз мұнда. Солармен қарым-қатынас жасап жатырмыз. Сол қоғам болып қазақша Наурыз, Қазақстан салт дәстүрлері, оның кейін айт күндері дегендей жылына 3-4 рет бас қосып тұрамыз. Оған қосымша қазақ салт дәстүрлерінде Құдайға шүкір әлі ұстап келе жатырмыз. Өкінішке орай тіл жағынан біраз қиыншылығымыз да болып жатыр дегендейміз. It's a pair. It's a pair. Yes. Of course, we do it two ways. We have to finish this one. This diamond shape is quite a little bit big. It should be a smaller. This a 1 inch should be a 3/4 of inch. Is a smaller be better. More smaller. More smaller than this one. I think it was one. I just reorganized for 1 inch. I think it's a little bit too big actually. This is one. Should be Joe. No, from here to here is more than an inch. Is this 1.5 inch? Not 1 inch. My name is Darius, and I'm working with the leather nearly 20 years. And Ismail is my good friend, and we work together. We create design together, and we make things together. And during the course of years, we keep changing things for better. So at the moment, we're designing on a biker jacket for this winter, and we do when we cut. Sometimes we forgot to put the marking on the position of the pocket. We start checking with the pattern where it should be, and we mark that, and we go from there. Меня зовут Трусов Иван, я учусь в университете Бирмингем. Это School of Chemistry. Сейчас давайте пройдем, посмотрим, где я работаю. Здесь у нас стоят замечательные аппараты, дифрактометры. На них мы изучаем кристаллики, большие кристаллики, маленькие кристаллики, порошки. По ним мы судим, что мы насинтезировали. И как это в будущем поможет человечеству. Иногда помогает, иногда не очень. Вот аппарат, например. Здесь мы изучаем... Здесь мы проводим, собственно, рентгеноструктурный анализ вещества. Здесь мы определяем, так скажем, его наночасть. У нас же модное слово до сих пор. Нанонаука, нанотехнологии. Вот это, собственно, и есть проявление нанотехнологии. Ну, здесь у нас художественный беспорядок, готовятся кристаллы, вот как раз таки для исследования. Тут School of Chemistry в этом университете достаточно знаменита. Например, в прошлом году именно вот наш университет получил Нобелевскую премию по химии, вот, собственно, органики. И вот часто и густо, когда органики что-нибудь синтезируют и не совсем уверены, что они собрали, вот они к нам приносят. И мы уже исследуем, определяем, что да как. Рентгеноструктурный анализ органического вещества.
Меня зовут Фархад Булатов, мне 28 лет. Я играю на тромбоне. Я родился в городе Ерментау, Акмолинской области. Благодаря цепи абсолютно случайных обстоятельств я пришел в музыку, начал заниматься профессионально тромбоном и уже 15 лет играю на этом инструменте. Мне необычно повезло, потому что за свою жизнь я поучился в нескольких учебных заведениях в разных уголках мира. И я учился в Московской консерватории, учился в Израиле, брал курсы в Италии. И когда люди спрашивают, а как так? Что такое? В чем секрет? Да нет никакого секрета, на самом деле. Просто нужно работать, нужно что-то хотеть сделать, выйти вот за рамки вот этого ящика определенных обстоятельств и стараться сделать больше, работать больше, верить в себя. Тогда получается, может быть, кажется, что вот мне не хватит, это слишком далеко. Да, как я думал перед тем, как поступить в Лондон, что-то я, наверное, не смогу, это слишком сложно, такой уровень, все. Но я просто рискнул, я просто работал много над совершенствованием языка, своей игры. И потом это все возвращается. Нужно просто делать максимум того, что ты можешь. У нас есть студенты, которые учились у наших казах, и они всегда приходят, говорят, ты из Казахстана, мы так много слышали про твою страну, говорят, красиво, да, у вас зимы такие классные. И мы такие, да. И такие удивленные. Человек, как бы, он вроде грек, учился у казахов, получается, где-то в Испании, и рассказывает мне истории о казахских зимах, так что и необычно. Ну, такие вот истории. С моей супругой меня познакомили мои лучшие друзья. Они уже до этого были знакомы, но я еще не был с ней знаком. И у нас все сложилось. Сейчас мы уже 3 года в браке. У нас есть 2-летний сын. Она пианистка, ее зовут Ая. Очень хорошая пианистка. И мы всегда играем вместе на всех концертах, на всех прослушиваниях. Мы очень хорошо друг друга чувствуем. У нас на следующей неделе будет конкурс. Он называется Brass Prize. И мы играем в финале и с супругой. И к нему нужно готовиться. Сейчас будем репетировать. С самого раннего детства я всегда понимала, что я с обычной казахстанской семьи. Мои родители не богатые люди, но образованные. И в своем детстве я всегда хотела и мечтала получить зарубежное образование, увидеть многие новые страны, увидеть разные удобства для людей, как я, о том, как можно жить и путешествовать, и видеть этот мир без проблем, без понимания или грусти от того, что я инвалид. Поэтому со школьных времен я начинала поиск разных программ, зарубежные университеты, колледжи. И все то, что я на сегодняшний день добилась, это произошло благодаря разным стипендиальным программам, на которые я подавала. Сразу после моего рождения, после определения диагноза, моим родителям советовали оставить меня в специальных учреждениях для того, чтобы не усложнять свою дальнейшую жизнь, как молодая семья. Но мои родные никогда не сдавались и не отчаивались, несмотря на трудности, которые были в моем воспитании меня как необычного ребенка. Их любовь и надежда и взаимопонимание всегда помогало и до сих пор помогает мне в моей жизни.
Это библиотека Лондонской школы экономики. Она известна тем, что она самая большая библиотека социальных наук в Великобритании и место, где мы проводим больше всего времени. Вообще мы сейчас в кампусе нашего университета. Он находится в самом центре города, и если ты идешь просто по улице, тяжело понять, что это кампус университета, пока ты не свернешь в закуток с главной улицы и не найдешь огромное количество студентов здесь. Лондонская школа экономики уникальна, известна тем, что, например, среди ее основателей был известный Бернард Шоу, и мы часто на это жалуемся, но он у нас тот редкий университет, у которого нет огромного здания в центре с колоннами и классической архитектурой, потому что его основали филантропы. И он был изначально предназначен не для аристократии, а для рабочего класса, чтобы поднимать уровень рабочего класса, знаний рабочего класса в Великобритании. И, в общем-то, он у нас в свое время был очень либеральным. И еще Лондонская школа экономики – один из ведущих университетов мира. Несмотря на то, что иногда люди заблуждаются и думают, что это всего лишь школа, и она только для экономики. На самом деле, Лондонская школа экономики известна своим факультетом права, факультетом социологии, факультетом экономики, международных отношений. То есть практически любой департамент здесь – это один из топовых в мире. Но еще он находится в самом центре Лондона, буквально в сердце Лондона. Если пройти по вот этой большой улице вдоль реки, то можно дойти до Трафальгарской площади, за ним Биг Бен, после него Букингемский дворец. В общем, самый-самый центр. Я работал в Астане несколько лет в сфере прав человека, и потом в какой-то момент решил, что мне нужно поучиться чему-то новому, и искал магистратуру, естественно, Великобритания, место, где эти права человека во многом и рождались. И Лондонская школа экономики известна тем, что здесь что здешняя программа по правам человека предлагает такой многопрофильный интроспект в права человека. Поэтому, собственно, я подал сюда документы, достаточно быстро прошел. Подал на британскую правительственную стипендию Чивнинг, получил ее. И вот я здесь. Что здесь нравится в университете? То, что университет предлагает очень-очень глубокое образование. И в какой-то момент ты понимаешь, что ты приехал сюда за ответами, а уезжаешь, возможно, с большим количеством вопросов, что вроде бы плохо, но с другой стороны хорошо, потому что понимаешь, какой мир наш сложный, и как все неоднозначно. Здесь мои велосипеды, я увлекаюсь в свободное время спортом, занимаюсь и в тренажерном зале, и люблю кататься на велосипедах. Вообще обучение в Англии мне очень понравилось, и я очень благодарен своим родителям за то, что они мне дали эту возможность отучиться за границей. И они, когда отправляли меня, еще не задумывались о том, что я уезжаю на так долго, да, и что уже 11 лет я за границей, и, конечно, скучают, но уже привыкли к этому. Вот. Я благодарен им за то, что они мне дали такой выбор, да, то есть, в конце концов, они бы могли просто меня оставить, прикрепить к себе и сказать: сынок, будешь учиться вот в этом университете рядом с домом, вот, чтобы мы всегда следили за тобой, чтобы ты был под рукой. Вот. С одной стороны, конечно, и я скучаю, и они скучают, но я считаю, что должен быть все равно у человека выбор. Когда ты еще молодой, ты думаешь, вот поеду я куда-то в другую страну, как же я там, чего там. И вот как раз как-то становление происходит твое, мне кажется, когда ты на удалении от родителей, взрослеешь очень быстро. So, Armansky, what school do you go to, baby? Ysgol Bethlehem. Ysgol Bethlehem. And do they speak English or Welsh there? How do you know, please? Welsh.
Cymraeg, yeah? A ti'n siarad Cymraeg? Do you speak Welsh? Harry, let me put it down a second. Do you speak any Welsh, Harry? Ti yn? Sut wyt ti'n deud, how do you say my name is? Say... Enw fi, yeah, you. Beth yw'r enw? Yeah, and what is your name? Tell us. You good boy. Where is Monster Truck? Oh, there we are. There we are. Yeah, if you like. Trampoline, if you want. Big. Cat. Now. Yeah. Come on in. So, should we put her in her bed? Do you want to put her in her bed, Harry? Should we show the special lamp? Yeah, go on then, babes, you do it. Don't move any muscle. So ticklish. Is that what I want? Yeah, it does. Once you get to the room, you just put a little bit of shine on. Shimmy. There we go. So say hello. There we go. Even with us. Right then, come on then, baby, let's... This is Daddy. Right, that's okay, we need to show you some special things. So what should we do first? We just do gentle back. Grab the balls, go on, you sit down. Now then, this little monkey has got to try and grab the balls while, like, ready? So 50p, 50p. 200 million. Go on, right, start the machine. No. Way! Ready, try and grab the ball. Whoa! But the best is not when you do grab your hand. Not like this. That was a bit of a disaster, wasn't it? Steamroller! Oh, right. Mega right. Incoming! This is too easy. Super heavy incoming! Done the practice. Right, look, oh look at that. Look, there's a little birdie, look at that. Right, that does it. You're too strong, you are. Oh, he's getting heavy as well there, isn't he? Просто еще у многих, у наших людей бытует мнение, что надо вот срочно уезжать сюда, что здесь будет прям вот хорошо и замечательно. А это уже, как говорится, на раз не получится. В любом случае ты должен трудиться. Хоть где. Наверное. Если не будешь трудиться, то ничего и не получится. И да, было вначале сложновато. Но сейчас я абсолютно об этом не жалею. Я очень рада, что мы уехали. Мы расширили свой кругозор, у нас такой опыт замечательный, помимо тех составляющих, которые мы потом получим по окончании нашей учебы. И что замечательно, что это тебя развивает как личность, и ты понимаешь, что ты сможешь с этим справиться. То есть ты смог это сделать. То есть если ты это смог сделать, ты можешь делать что-то еще. А так бы сидел дома и думал, блин, как классно, там в телевизоре у кого-то что-то получилось. У меня, наверное, не получится. Я, наверное, да, я лучше пойду посплю или схожу в кино. А так, это самое сложное, конечно, но когда ты этого добился, ты это сделал, и ты на это смотришь, и ты просто счастлив, потому что ты состоялся в глазах себя как человек, там, в глазах твоих друзей, родных, любимых, родственников. Что, в принципе, второстепенно. Самое важное, что ты для себя сделал большую ступень. Ты это смог добиться,
И ты думаешь, какое счастье. Значит, я смогу, в принципе, еще. В принципе, я могу сделать все, что я захочу. И ты здесь это понимаешь. Звук на тромбоне получается благодаря вибрации. Сначала идет от губ, потом на стекле. Если взять определенную ноту, вот эту. Тромбон резонирует благодаря звучанию в губах. Давай вот отсюда начнем попробуем. Основное отличие докторантуры от нашей докторантуры — это то, что докторанты здесь не учатся. Вообще нет никаких ни лекций, ничего, абсолютно. В некоторых университетах иногда ставят пару лекций чисто для галочки, но и то это уже чисто так для наших, которые приезжают сюда на докторантуру и говорят: а что, лекции не будет? Нет, лекций здесь нет. Докторантура — это здесь работа. Я бы это назвал так: ты здесь работаешь, на университет вкалываешь, а тебе вместо зарплаты потом дают степень. В общем-то, с одной стороны, честно, да, это уже, как можно сказать, научная работа, это работа, ты должен работать, ты должен делать какой-то вклад в науку, это уже не лекция, ты больше не учишься, ты сам открываешь что-то свое, ищешь что-то новое, вот, но основное отличие такое, и поэтому меня всегда, когда спрашивают: ну что, как ты учишься, я говорю: народ, я не учусь, я уже работаю, вот. Еще замечательно у меня первое впечатление было, когда я с аэропорта прибыл только на станцию центральную в Бирмингеме. А она была под полной реконструкцией, и поэтому везде леса, все перекрыто. Я приезжаю на станцию, а станция, я смотрю, вроде как большая станция, а везде листы фанерные, все перекрыто, везде туннели, такие маленькие. Вот это для меня был шок, в том числе и культурный. Я так посмотрел: как так, куда я попал? Что это такое? Вроде второй по величине город Великобритании, а все такое закрытое, все такое страшное. Думаю, ё-моё, это если тут так, это ж как они во всей стране-то живут. Это, блин, что теперь будет? Ну ничего, станция кончилась, я со станции уехал благополучно и уже, собственно, потом посмотрел. Нет, все не так плохо, все нормально. I don't think she wants to be held, darling. Okay? I'll put it down. Put her down on the table. Put her down on the table. Put her on the table. She's fine.
that was good, and you carried on as well. Well done. He's good. He's very good. In 2010, yes, 2010, we had the call to say there was a little child ready to meet us. We didn't know boy or girl at that time, I don't think, did we? We didn't know the age either. We just knew it'd be a young child. And we went to Shymkent. So basically I took some time off work, I took unpaid leave from work, didn't I? And they said, here's a little boy, and I don't know where he is now, that little boy, but he was a tiny baby, and you, little man, just smiled at us from day one. And we thought, wow, that's lucky. Yeah, come on, smile, come on. And he just smiled at us from day one, and we thought, wow. And he was such a good boy. And we had to stay in Kazakhstan for over a month to meet every day. So we had a chance to get to know Arman. And then when the Kazakh authorities were happy that all our paperwork was in process back home in the UK, and that we'd been approved in Kazakhstan as well, finally we went to court there, and the court order was granted that we'd have custody of Harry. We went home because there was lots of paperwork to sort out, and then we came back again, I don't know, a couple of months later, was it? It was about 6 weeks. Yeah. The longest 5 or 6 weeks of our life. Yeah, because of course we were hoping that everything would be okay, but who knows, until we actually had our boy with us, once we'd met him, it became very hard. Until that point it was nebulous, yeah. And but as soon as we met Harry, we thought, wow, we couldn't wait to see him again. And we got him back to Wales in July, wasn't it? July the 30th. Oh, 2010. Yeah. And all our family came to the airport, didn't They did, yeah. So that was almost 7 years ago now. And then this strapping young man here is now Mr. Muscles. Very strong. He's getting very strong, very heavy as well, very solid. Who's the boss of the house, though, Harry? Harry Bo, who's the boss of the house? Is it still me? Yes. Oh wow! There we go. Good. Harry's always been an outdoor child from when he was very, very young. The other thing that I've just sort of remembered from when he came back, when we were visiting him when he was in the baby home, whenever he'd see his legs and arms used to go like that when he'd see us and recognise us, and it was so sweet. And he still does it when he gets excited. Sometimes you see him do that with his hands. It's so funny. And I can remember quite early on, he's always got an incredible memory, a memory for places. And when I used to have him in his buggy and we'd go for a walk or do something, as soon as we'd come close to the house, his legs and arms would go like that. And he'd know that we were nearly home. And now and again, used to just sort of go past, and that would really confuse him then, because he'd be expecting to come in up and knowing he was home, which was quite a sweet thing. Yeah, he likes to be outside, he likes to be active, but can concentrate, not in a way other than a normal 7-year-old boy way. He likes to play football, he likes to run. He is quite competitive. He likes to be the fastest and the quickest and the strongest. And I can remember him taking on a friend who was 2 years older than him, and determined to win his wrestling match, which he did. And our Kazakh friend Aliyah that I've spoken about, she looked at him and said, "You know what Kazakh boys are good at?" I said, "No," she said, "fighting." And I was really a bit concerned then, but she explained she meant wrestling and boxing and a lot of those sports that involve it. And Harry does have an interest. Even as young, yeah, he always held that poor cat. How she carries on with him, I don't know, but she loves him as much as he loves her. He's always loved that cat, and that must have been when he was only just 3, I think. We hope we're giving him the right balance of he's part of our family, he lives here, and he's part of us, and we own him in that way, but with a full understanding of where he came from. And that's why we mixed matched his names. We kept his name that we believe he was given by his birth mother, but we also added some of our family names to make him part of our family too. So he's got a little bit of a mouthful of names really, because he's got the Welsh, the Kazakh, the English and the Scottish surname. So he's got the whole lot. So yes, he can choose to play for whichever football team he wants and choose the name to go with it, I guess.
But it's a mixture of sort of wanting to do both. Wanted him to know and be proud of where he was from, but also proud of what's making him what he is as well from here as well, and taking what's good from both, hopefully. The first moment we met him, the first cuddle on Friday the 23rd of April 2010, and he did smile from the first day. Also, we believe the hats made his cheeks look even chubbier. When he took his hat off, his cheeks, but then looking at that one, his cheeks still look chubby. He always had cheeks. So that's a good picture actually, because that was in our flat in Shymkent. So that's, I could say that's, somewhere around July the 20th. That's one of our first shots of him actually being with us. Again, even then, happy.